И всем привет, ребята, с вами Алько. Сегодня мы будем играть игру под названием Метель. Тут у нас была большая предыстория, здесь много текстов, вы видите. Там говорят, что его похитил какой-то маньяк. Он шел с дороги, там темная ночь, туман, там, ребят, и там еще ночь, темная работа, там туманы, и тени вернулись, там написано, там про дверь, и зашел этот маньяк, и там была зима, там все, а мы начинаем играть. Нажмите. О, спидран, полетели. Так, смотрите, баг. Сейчас вам покажу. Сейчас, подождите, сейчас. Так, смотрите, баг. Это нельзя там если мы нашумим, придет этот маньяк и надает нам люлей. У нас проблемки. Я должно получиться. 12 минут прошло. О, наконец-то. Вот такой вот баг. Я даже ничего не ломал. Это не монтаж. Ведь я не умею. Вот это все берем. Так. Изолента. Смотрим. 2. Подождите. Надо записку прочитать. Пароль это север, запад, восток, юг. Сейчас, подождите. Мен видео сниматырмын, ештемені айтпайшы, пожалуйста. Қазір киімді ауыстырда болды. Чё? Так, рейтинг, что вперед. О, мне дало. Слова? Компьютер кыпыш. Болды. Сілемеш кадрмен видео істеватырмын. Жібермеш қайда? Күшет. Милициялар салаватсың кейін. Жоқ, ол бәрі кішкентай балалар, оны снимать етеді. Байқайды. Я істемейді.
Реально, если захотеть, то делать им пофиг. И полиции пофиг. Ничего никому не сделать. Если только маленькие вот лицо покажут, то их забанят. Это значит, заблокируют YouTube. Вот эту. Где YouTube заблокируют ваш аккаунт. Угу, Лола. Кто это все слышал? Это сама дедушка разговаривал. Заперто опять. Ну, все. Ну да, это дедушка мне говорил. Ой, точно. Так тупо, я забыл вот этот ящик закрыть. Тут ничего нет. А где отвертка? Здесь нет. Что это за шум? Так, все, уходим. Быстрее. Дверь закрыть. Ага. Ой, там не закрылась. Блин, не закрылась. Ну ладно, сейчас узнаем. Опа, вот пришел. Так. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Да все, меня заметят. Я забыл дверь. Видимо, показалось. Да, показалось. Давай. Все. Ура! Вот здесь вот значит. Ушел. Это отвертка. Она нам отвертку принесла. Дверь. Хопа. На. О, значит, здесь что-то. Опа. Надо сразу запереть, подготовиться. А как тут? А где выход? Вот. Блин, я больше просто не заметил. Лифт включить. А теперь? Я забыл, как лифт поднять. Как лифт поднимали? А как его поднимали? Черт. Кто это там шумит? Запер. Давай, быстрее. Ну, живо открывай дверь. И прошли. Поехали. Да пока, монет. Да. Где
Где ты, черт возьми? Ой, ну потом сразу туда надо. Так, ребята. Это вам не надо никому говорить. Не надо. Поехали. Ее так жалко. Я эту концовку проходил. Выйти в меню. Вот, ребята, вот такой вот веселый ролик получился. С вами Лайко. Всем пока. Пока-пока.